Конвекторы Atlantic F129 и Altis EcoBoost Wi-Fi экономичное оборудование для обогрева помещений с широкими возможностями по управлению вашим комфортом. Удобно настраивать и легко управлять. Убедитесь сами. Для начала использования конвектора включите его в сеть. Сразу же после включения он предложит вам установить дату и время. Если ваш конвектор оснащен модулем Wi-Fi, он автоматически установит эти данные после подключения к интернету. При первом включении конвектор находится в ручном режиме. На панели управления при помощи кнопок вверх и вниз установите желаемую температуру нагрева помещения, подтвердите ее, и ваш конвектор будет постоянно поддерживать выбранную температуру. Когда панель управления не активна, она гаснет и отображает температуру в помещении. Активировать панель можно нажатием на любую кнопку. Экран засветится и покажет температуру, которая установлена в режиме комфорт. Чтобы зайти в меню, нажмите среднюю кнопку на панели управления. Опция «Меню режим» содержит три основных раздела – «Ручной», «Программирование» и «Авто». Перемещайтесь в меню при помощи стрелок. Подтвердить выбор можно нажатием средней кнопки на панели управления. Режим «Программирование». Этот режим позволяет задать программу работы конвектора на каждый день, оперируя двумя основными настройками – «Комфорт» и «Эко». «Комфорт» – та температура, при которой вам наиболее комфортно. Настраивается она на главном экране панели управления при помощи кнопок «Вверх» и «Вниз». «Эко» – температура нагрева, который будет поддерживать конвектор во время вашего отсутствия. Чтобы настроить ее, зайдите в меню, выберите режим «Эко» и в опции «Температура вне комфорта» установите необходимую температуру. Эти два режима будут работать посменно. Чтобы задать программу работы конвектора на день, в меню войдите в раздел «Программирование», выберите определенный день из списка, нажмите на карандаш и задайте периоды времени для режима «Комфорт». Всего их может быть три. В оставшееся время конвектор будет работать в режиме «Эко». Скопировать данные одного дня на другой можно при помощи иконки копирования. Отметьте в списке дней недели нужные, нажмите иконку «Скопировать» и ваш выбор сохранится. В режиме «Авто» Конвектор реагирует на свет и движение в помещении благодаря работе датчиков. Для включения этого режима перейдите в меню и выберите пункт авто. Конвектор будет переключаться с режима эко на комфорт, как только вы войдете в помещение. Для срабатывания датчиков обязательны два условия ⁇ свет и движение. Если одного из факторов нет, датчики не сработают. Данная функция есть только в моделях Altis EcoBoost 2 и Altis EcoBoost Wi-Fi. Работу датчиков системы присутствия мы можем включать и выключать при помощи меню Boost. Они работают в комбинации с выбранным режимом, ручным или программированием. В автоматическом режиме датчики отключить невозможно. Управлять подключением Wi-Fi позволяет раздел меню ⁇ Связь ⁇ Основные преимущества его работы мы подробно рассмотрели в предыдущем ролике. Ссылка в описании. В конвекторах есть дополнительное меню ⁇ Эксперт ⁇ чтобы попасть в него, нужно одновременно нажать на центральную кнопку и кнопку вверх – иконка «Человечек в кепке». А чтобы выйти, нажать назад. При помощи кнопки «Назад» мы всегда можем вернуться на главный экран. В меню «Эксперт» вы можете установить ограничение максимальной температуры нагрева, откалибровать конвектор, включить-выключить звук панели управления, изменить язык, перезапустить конвектор, ограничить доступ к управлению при помощи пин-кода. Для того, чтобы заблокировать конвектор, нажмите и удерживайте одновременно центральную кнопку и клавишу вниз на панели управления. Разблокировать его можно при помощи той же комбинации. Конвекторы Atlantic не только сочетают в себе новейшие технологии, но и являются экономичными и абсолютно безопасными. Удачного пользования!